Сварочный полуавтомат называется Johnson 300 QX. Корпус для бюджетного аппарата сделан вполне неплохо. Есть решетки для вентиляции, удобная ручка. Здесь у нас место для катушки. И вот отдельно, что меня прям очень порадовало, это полностью металлический механизм подачи проволоки. Лицевая панель, дисплей, энкодер, который нажимается, одна кнопка, два разъема USB, про них отдельно тоже расскажу. Коннекторы. Маленький тоже 10-25, евро разъем. Здесь все стандартно. Есть такой сварочный лайфхак. Это губка. Грязь, масло. Чтобы это все устранить до попадания в рукав, можно использовать кусочек губки. Работает аппарат очень тихо, приятно. Я думал, что здесь протяжки нет, но ошибся. Она здесь просто реализована не кнопкой, а другим способом. Нажимаем. И через несколько секунд, если сварка не происходит, аппарат понимает, что нужно включить протяжку. Проволока пошла быстро.